Друзья, меня зовут Евгений Циня. Мы с вами находимся на территории самого крупного выставочного центра компании «Домотехника» Дворец Печника. Первое, что хочу отметить, это, конечно, удобная геолокация. К нам можно добраться через город, либо по КАДу. Мы находимся на севере города, на пересечении Энгельса и 3-го Верхнего. У нас на территории большая охраняемая парковка. Поэтому в любой момент вы можете приехать, оставить свой автомобиль и прийти к нам в салон. В нашем торгово-выставочном комплексе представлен большой ассортимент каминного отопления, печного отопления, дымоходной системы, барбекю, банные печи. Также есть котельное оборудование, генераторы и садово-парковая техника «Штиль». Почему у нас порядка 20 действующих каминов? Для того, чтобы любой человек, который пришел к нам в салон, мог затопить, порегулировать, увидеть, как работает камин, какая от него эффективность. Наша работа с клиентами заключается в следующем. Профессиональный менеджер подбирает вам тот или иной отопительный прибор и ведут ваш проект полностью под ключ. Для этого нам помогает наш инженерный отдел, в который входит инженер-замерщик, который выезжает на объект, инженер, который технически заключает с вами официально договор и объясняя, рассказывая те нюансы, которые могут происходить непосредственно на объекте. Визуализация, если это необходимо, не просто схема подключения с точной привязкой по месту, с размерами, с габаритами, но чтобы человек еще видел, как это будет реализовано и как это будет выглядеть. Вот пример одного из наших объектов. Пожалуйста, наглядно показано, как будет проходить дымоходная трасса, как будет установлена печка, и тогда все вопросы, они пропадают, если так можно назвать. Дорогие друзья, компания «Домотехника» предоставляет гарантийные обязательства как на сам товар, а также на комплекс монтажных работ. Поэтому мы вас ждем в нашем торгово-выставочном комплексе компании «Домотехника» Дворец Печника. Мы работаем с 10 до 20:00 все дни недели. А также, если вам по каким-то причинам неудобно ехать, вы можете к нам позвонить, и мы вам проведем онлайн-консультацию.